Добрий вечір. Ще раз ми продовжуємо наш ефір. Так в нас наступна тема: це е, нелегальні гонки в містах. Так сталося, що минулого тижня загинула людина в місті Києві. Це був представник або працівник Мінекономрозвитку Сергій Чекашкін. Він, як повідомляють очевидці на форумі мотоків, автоперегон організували на вулиці Бажана в місті Києві відразу за Південним мостом. І під час цих перегонів, бачите, зараз відео е, це нібито з тих перегонів, нібито. Там він теж є зі своєю дружиною ще до э, цих перегонів. Це в місті Києві нелегальні гонки організовуються невідомими людьми. Про не ми про них не знаємо. І от після цієї гонки людина загинула. Мустафа, чому ви зараз в скажіть мені? це не проспект Божина, це автодром чайка. Почекай, це до дото. Автодромчайка до, того. Это автодром чайка". Це да, до да. того. Почекай ми зараз про це будемо говорити. Це вже, оце відео, вже, це магнолі дала, це вже е, саме аварії. Та ж машина. Ми кажемо, що про те, та ж машина була е, на проспекті Бажана. Проблема все в тому, що відео, яке ви показували з чайки. Давайте це, зараз про це, це поговоримо. Було... У мене перше питання до вас, до людини, яка має стосунки до, до гонки, і можливо знає про це ситуацію. Скажіть, будь ласка, взагалі в Києві влаштовують нелегальні гонки? любой старт со светофора с места с попыткой стартовать быстрее, чем люди стоят рядом с тобой на светофоре и уехать первым, в принципе, можно считать нелегальной гонкой. Да. Они запрещены. Для этого есть гос. инспекция, Нужно все это отслеживать. Однако я очень серьезно разбирался в ситуации, которая была в ночь 22 на 23 число. Знаю значительно больше, чем гуляет сейчас по форумам. По, по, по принципу, одна бабка сказала, совершилась трагедия. Я Здесь никаким образом не пытаюсь там, как бы выиграть или обилить Че Гевара по поводу э, фатального как бы, финала всего, что произошло. Однако то видео, которое вы показывали, это было не 22-го числа. Это Чайка, да. Это мы да, согласны. Это, нет, да. это была Чайка, но это не было 22 число. Потому что на Чайке до 12 часов ночи Че Гевара гонялся на мустанге. И корвета mm -hmm. его и корвета э, вайпера там его не было. Mm -hmm. Каким-то образом, я не понимаю, случилось а Че это. А это его... Ну, так лет 10 последних его так называли в кругу людей, которые занимаются как драг-рейсингом, это закрытые, э, гонки на закрытой территории с э, организованным судейством, безопасностью. Чаще всего это происходит на Чайке либо в рамках адреналинфеста на военных Нет. аэродромах. А, Чеговер там отгонялся на Мустанге. По каким причинам он поехал домой, поставил эту машину, взял вайпер и поехал не на проспект Бажена, там их не было, а сразу же на Бориспольскую трассу. Там было, условно говоря, две гонки в одном ролон, который был на Бажана, и потом он переместился на Бриспольскую дорогу между Первым и Вторым мостом. И каким образом там оказалось вайпер с Че Гевара, оператором и Феррари, который участвовал в заезде? Я этого не знаю, возможно, была там телефонная договоренность по поводу того, чтобы померить какие-то автомобили. Но перед их заездом э, я видел видео полное, где есть и момент удара об забор и все последующие ДТП с а мотоциклистом. Видео, кто регистрировал. Я так понимаю, что на Бориспольской трассе, поскольку это правительственная дорога, там есть видео и какой-то либо Минтранс, либо кто-то мне показывали. это в компьютере, это в интернете этого нету. Там есть четко совершенно все этапы того, что происходило. Первая четверка автомобилей, которая ехала перед заездом, в котором погиб Чегевара, они доехали до моста второго, где поворот на Счастливое. И, удивительное дело, не развернулись через мост обратно по Бориспольской трассе, развернулись под мостом, поскольку трасса была, это беспредел чистый, закрыта несколькими автомобилями в районе первого моста и заправки НП. И поехали вдоль забора, по левой для себя и правой для движения полосе, поехали эти четыре машины, возвращались обратно. К сожалению, невозможно понять даже марки этих автомобилей на видео, в темноте этого не особо поймешь с моей точки зрения, ситуация развивалась так. Люди, да, превышали скорость, это явно было не 110 км в час. Мы об этом не будем говорить, я не радар, не знаю, с какой скоростью они ехали. Но когда человек увидел, едущий ему по встрече, на встречу по Борисовской трассе, 8 фар, начал предпринимать какие-то меры торможения, судя по всему, ошибся с передачей, воткнул третью на машине мощностью там, даже там 700 лошадиных сил. Возможно, что этот Вайпер имел и большее количество мощности, и больше, чем 1000 ньютонов крутящего момента. Задние колеса заблокировались, машина поставила боком, ударила об забор. Я практически не сомневаюсь, что люди погибли немедленно и сразу. То есть это не было это мучительная смерть, потому что очень сильный удар, очень сильная же в минусе, остановка об забор. Три раза крутанулась вокруг своей оси, то есть не переворачивалась на крышу, как пишут в форумах, и постановилась посреди дороги. Дальше началась череда событий, о которых точно так же там, выкладывает «Магнолия ТВ». Мотоциклист, который в скорой стояла с той стороны, с обратной от аварии, которая ехала, mm -hmm. дорога из Борисполя в Киев, скоро стояла с мигалками, там куча, там все прекрасно было видно. Тем не менее, ты знаешь, что в, как раз в субботу 22 числа был День Борисполя, и оттуда возвращалось достаточно много народу, которые ели кашу, может, не только кашу, пили воду, может, не только воду. Мотоциклист заехал в двери скорой помощи, вообще не тормозя. Это было второй ДТП, где опять погиб человек, и это огромная трагедия. После этого веселая компания, где была девушка за рулем и два парня сзади, они умудрились протаранить. Еще раз вайпер, который стоял огороженный, там этом, все моргало, мигало, когда пожарка было, куча народу. Был еще одно ДТП, машина ударилась, вайпер крутанулась и задом въехала в забор уже прямо возле таблички «Поворот на счастливый». После этого был еще четвертый человек, который наехал на одного из двух пострадавших, на один из двух трупов, которые были в аварии. И я не знаю, там, в каком состоянии был человек, чтобы не понять, что он наехал на лежащего, запакованного в пакет уже неживого человека, и протащил его метров 150 еще вперед. Мы приносим вот, соболезнования. Мы всем... приносим огромные соболезнования. Да. Я хотел бы, чтобы мы сейчас не пытались выяснить, из-за чего прошла авария. Да, мы... не должно этого было быть.